Ну, победа досталась тяжело. Мы ожидали, что будет тяжелая игра. У нас абсолютно не было никакой информации на Львов. И мы ожидали, что игра будет тяжелая. Ну, по игре хорошо, что сделали в первой четверти хороший рывок, плюс 11, и сохранили это преимущество и довели игру до победного конца. Нет, не расслабилась. Ну, мы точно не расслабились. Просто так получилось. Львов менял постоянно защиту, мы не были готовы Только перестраивались то в зону, то в личную, не, не получалось. Конечно, мы понимали, что имеем определенные преимущества и с первой четверти в принципе его и получили. В принципе, всю игру контролировали. Во второй четверти немножко, я не скажу, что рано, запланированно я выпустил молодежь. Не все смогли войти в игру, и поэтому на площадке появился небольшой сумбур. Вот. И потом возвращаться в игру после, после как бы, скажем так, того, как игра немного сломалась, нелегко всегда. Вот, тем более, когда игроки чувствуют, понимают, что, что есть преимущество и хотят быстро и легко его вернуть. И это, как правило, э, играет в обратную сторону. Вот, и так, в целом. Да, конечно, довольны. Доволен прежде всего двумя победами. Доволен тем, что э, получилось попробовать еще пару молодых игроков. Вот Никита Руслов две игры отыграл отлично сегодня. Никита Воевода отличный отрезок выдал, и я его специально продержал до конца игры, практически до последних секунд. И он в четвертой четверти отличную игру показал. И Макс Мирошниченко сегодня несколько, несколько выходов на площадку были просто успешными. Парочку провалил, но в целом я вот доволен, наверное, прежде всего этим. И вот на игру со Львовым именно на это я и рассчитывал. Вот. Немножко передерживаем на площадке Кальниченко. Связано это, я уже говорил в прошлом интервью, что связано это с травмой Андрея Кулиша. Так, в целом, все запланировано. Все. все спасибо.